той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг пред самим ангел Господень, и слава Господня осияла их, и убоялись страхом великим. И сказал им ангел: «Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак: вы найдете младенца в пеленах, лежащих в яслях». И внезапно явился с ангелом многочисленное воинство, славящее Бога и взывающее: «Слава Вышнему Богу, и на земле мир, и человека благоволение». Слышите, люди, родился Христос, грешникам всем искупление принес. Слышите, люди, пришел Искупитель, имя рожденного в мире Христос. Слышите, ангелов, дивные хоры, славу поют Иисусу Христу. Сотни спасенных сегодня им вторят. Слава Господня, любви полноты. Видите, люди, сердце святое, три мудреца бедным ясным спешат, и перед рождением, склонившись, с любовью дарят, ладан, золото с мирным дарят. Что же вы подарите Иисусу на день торжества? Друг мой, ты встретился с Господом Богом. Как исчисляешь свои ты лета? Если недолго, жизнь и дорога завтра прервется. Где будешь тогда? Ныне подумай, зачем тебе медлить? Слышишь, рожденный стоит у двери. Если ему поселиться позволишь, мир и блаженство тебе подарит. Слушайте, люди, родился Спаситель, людям погибшим спасение принес. Слушайте, люди, пришел Примиритель, имя рожденного в мире Христос. В христианской красоте ночью иду по земную дорогу. Мерцают звезды надо мной, а в сердце радость и тревога. В этой странной красоте, пронизанной прозрачным светом, в этой звучит мелодия во мне, об чем-то трепетном, заветном. Та музыка высоких звезд, благая весть и утешение. Верь, Господь вновь придет тебе. В неизбывной красоте, за снежной тихой ночью, Господь, я вновь стремлюсь к Тебе за снежной тихой ночью. Так ясно небо, снег так чист, так свеж морозный легкий воздух, и месяц тоненький лучист, и ласково теплятся звезды. Нисходит душу тишина, стремится сердце к очищению. Благоговением полна, душа ждет Твоего рождения. Убог мой дом, в нем нет красы, в нем нет величия святого, но жду полночные часы, родись во мне живое слово. Зажгись во мне небесный свет, упойте, ангелы, ликуйте, мир в сердце, страха больше нет, победу духа торжествуйте.